Недавние открытия в церкви Святого Госпожа произошли во время процесса восстановления, проводимых вокруг гробницы Иисуса. Под древними камнями Иерусалима, в центре христианской веры, было открыто что-то впечатляющее. Археологи, руководствуясь историей, нашли что-то необычное в церкви Святого Господня. Это священное место, давно считавшее гробницу Иисуса Христа, получило еще большую актуальность с этим открытием. Это не просто еще один эпизод в археологии, но момент, который может изменить наше понимание одного из величайших исторических сообщений. В сегодняшнем видео мы поделимся всеми деталями этого удивительного откровения, покажем, как оно напрямую поддерживает библейскую учетную запись, и объяснив, почему это открытие даже важнее, чем предполагает большинство людей. Берегитесь, потому что то, что вы собираетесь выяснить, может изменить все, что вы знали до сих пор. История начинается в 2022 году, когда начался проект по восстановлению под церковью Святого Госпожа, одного из самых священных и посещаемых мест христианства, где, как полагают, похоронен Иисус. Команда археологов во главе с профессором Франческой Стасолой из Римского университета Ла Сапьенца начала работу по сохранению древней структуры церкви. Но когда они еще больше раскопали, они сделали неожиданное открытие. Что-то, что может изменить наш образ мышления об этом месте и даже о библейской истории. Под полом церкви археологи не только нашли древние камни или реликвии. Вместо этого они обнаружили сад старше 2000 лет. Этот сад, сохраненный на протяжении тысячелетий, содержал оливковые деревья, виноградные лозы и другие типичные растения времени Иисуса. Почва, тщательно сохранившаяся на протяжении веков, содержала останки старых семян, оливковых компок, виноградных семян и других следов растений, которые были настолько хорошо сохранены, что, казалось, они ждали, пока кто-то их обнаружит. Семена и пыльца, найденные на земле, обеспечивают впечатляющую связь с прошлым, устанавливая осязаемую связь с флорой, которая существовала в этом месте. Однако наиболее впечатляющим в саду было то, что это была непростая случайная коллекция растений. Цветочные слои были организованы, окружены каменными стенами. Это был не дикий сад, а намеренно культивируемое пространство. Люди, которые работали в этой форме земли, позаботились и запланировали пространство, указывая на то, что в саду было значение, которое вышло за рамки простого производства еды. Но открытие на этом не остановилось. Под садом археологи также обнаружили выкопанные гробницы прямо на скале. Эти гробницы, глубоко расположенные под землей, дают больше подсказок о людях, которые там жили, и священном характере этого места. Это поднимает вопрос, был ли этот сад связан с практикой захоронения, или был частью более крупного священного пространства? И могут ли могилы найти так близко к церкви, предоставить больше информации о контексте эпохи Иисуса? Сад, который так долго спрятался под церковью Святой Гробы, является не просто археологическим открытием, это прямая связь с прошлым, напоминание о том, что история часто похоронена под поверхностью, ожидая, чтобы ее обнаружили. Это пространство рассказывает нам больше о людях, которые там жили, о земле и священном характере этого места. На протяжении веков мы знаем эту церковь как место, где был похоронен Иисус. Но что, если земля под ней имеет еще более глубокое значение, чем мы себе представляли? Что, если она расскажет нам что-то о жизни людей, которые верили, жили, работали и молились в этом месте? Открытие этого сада не только добавляет новый слой к нашему пониманию этого священного места, но также может изменить наш взгляд на историю и библейское повествование. Открытие этого древнего сада под церковью Святого Госпожа – это гораздо больше, чем впечатляющее археологическое открытие. Он предлагает прямое физическое подтверждение решающего момента в библейском повествовании. В Евангелии от Иоанна, 19 главы, 41 стих прочитал: «Теперь, где оно было распят, был сад». На протяжении веков этот отрывок интерпретировался по-разному, и многие ученые задавались вопросом, был ли Джон метафорически или символически говоря, будет ли сад литературным представлением или буквальным местом. Однако недавние раскопки под церковью устраняют какие-либо сомнения относительно буквального описания Иоанна. Этот сад с его оливками, виноградными лозами и другими растениями не является метафорой. Он сад, который описал Джон, физическое место,
связанное с историческими событиями распятия и погребения Иисуса. Важность этого открытия не может быть недооценена. В течение многих лет ученые, которые подвергали сомнению буквальную истину некоторых аспектов Евангелия, были вынуждены пересмотреть свои позиции. Сад, найденный под церковью, не является ни символическим местом, ни более поздним изобретением христианской традиции. Это было то место, где, согласно Евангелию, тело Иисуса было размещено для отдыха за пределами города, в саду. Это открытие решает длинные дебаты в библейской стипендии. Критики, которые когда-то утверждали, что сад Джона был символическим элементом, богословской или духовной метафорой, теперь должны признать физическое существование этого сада. Некоторые указали на христианскую символику, где сады часто представляют жизнь, обновление или рай, и предположили, что ссылка Джона на сад был богословским выбором, а не историческим фактом. Но вещественные доказательства, найденные под церковью Святого Госпожа, доказывает обратное. Сад не является литературным устройством. Это настоящее историческое место. Это открытие не только подтверждает повествование Джона, но и демонстрирует, как археология может действовать как мост между верой и историей. Почва под церковью Святого Госпожа содержит физические доказательства того, что описывает Евангелие. Остатки оливковых компок, семена и пыльцы, сохранившиеся на земле на протяжении веков, обеспечивают конкретную связь с библейским текстом, добавляя доверие к светскому повествованию. Открытие сада выходит за рамки подтверждения местоположения захоронения Иисуса. Это углубляет наше понимание места распятия и захоронения. В Джоне, 19 главе, 20 стихов, мы узнали, что сад был за городом. Эта важная деталь идеально соответствует историческому контексту распятия. Евангелия неоднократно подчеркивают, что Иисус был распят за пределами ворот города, как в Евреях, глава 13, 12 стихов, и в Иоанне, 19 главе, 20 стихов. Это не была случайная деталь. У него был религиозный и юридический смысл. Согласно еврейскому закону, казни были выполнены за пределами города, чтобы избежать осквернения святости Иерусалима. Открытие сада и гробниц за стенами старого города является прямым подтверждением библейского описания. Сад, как упомянуто Джоном, именно там, где он должен быть, на местности, предназначенной для захоронения, поскольку у древнего Иерусалима были кладбища, расположенные за его стенами. Это еще больше подтверждается географическим расположением древнего Иерусалима, который был окружен стенами, разграничивающими город. Район вокруг стен был бы использован для захоронения, а расположение сада под церковью соответствует этой исторической реальности. Кроме того, физическое расположение могил добавляет еще один слой подтверждения. В Евангелии от Матфея, 27 главы, 60 стихов, и в Евангелии от Иоанна, 19 главы, 41 стих, мы читаем, что Иисус был похоронен в гробнице богатого человека Иосифа Аримаи. Могилы, найденные под садом, идеально подходят для этого описания. Они не были поспешно выкопаны и не являются простыми местами захоронения. Напротив, они недавно являются скульптурными гробницами в скале, отражая практику захоронения людей высшего класса. Этот тип гробницы точно соответствует тем, от которого был бы богатый человек. Подобно тому, как Евангелия сообщают, что Иосиф Адуаматская предложил свою собственную могилу захоронением Иисуса, эти могилы также совпадают с деталями, приведенными в Евангелии от Марка, 15 главе, 46, в котором упоминается, что Иисус был похоронен в могиле скалы. Рог гробницы, найденные под церковью, совпадают именно с этим описанием. Работа по ремеслам этих могил согласуется с тем, что можно ожидать от гробницы, принадлежащей богатому человеку того времени. Эта связь между найденными могилами и евангельским повествованием о Иосифе Аримая предоставляет важные доказательства, которые связывают археологические открытия с библейским отчетом. Эти выводы являются фундаментальными для проверки места распятия и захоронения Иисуса. Доказательства, найденные в церкви Святого Госпожа, укрепляют отношения между священными текстами и физической реальностью этого места. Могилы, сад и место за пределами городских стен соответствуют деталям, представленным в Евангелиях, подтверждая, что это действительно место, где произошли события, которые изменили мир. Неопровержимые доказательства. 6 подтверждений библейского повествования. Важность сада и могилы,
обнаруженных под церковью Святого Господня, неизмеримо. Каждый слой обнаруженных доказательств предлагает неоспоримое подтверждение библейского счета. Мы рассмотрим 6 критических подтверждений, каждый из которых укрепляет аргумент о точности истории Евангелия. Первое подтверждение. Расположение сада за стенами города Иерусалим является одним из самых убедительных событий. В Евангелии от Иоанна, 19 главы, 20 стихов, говорят, что Иисус был распят и похоронен в саду за городом. Деталь, которая устанавливает сценарий для всего, что произошло позже. Могилы и сад, обнаруженные под церковью, расположены именно там, где они должны быть, за стенами древнего города. Это не несчастный случай, это не просто приближение, это точная переписка с описанием, данным в Евангелии от Иоанна, подтверждая, что это королевское место захоронения Иисуса. Второе подтверждение. Сами могилы обеспечивают второе значительное подтверждение библейского счета. Это не обычные ямы, а недавно подписанные могилы в скале. И что еще более важно, его дизайн отражает тип могилы, которая использовалась бы богатым человеком. Это прекрасно согласуется с Евангелием Матфея, 27 главы, 60 стих, в котором говорится, что Иосиф Адуамат, богатый человек, обеспечил свою собственную могилу погребению Иисуса. Тот факт, что эти могилы были последовательно вырезаны с практикой захоронения в верхнем классе, укрепляет библейский счет. Это были не просто могилы, это были именно такие могилы, которые бы предложил бы кто-то вроде Иосифа Адуамат, как описано в Евангелиях. Третье подтверждение. Могилы были почерком в сплошной скале, а не в природных пещерах, что является еще одним подтверждением библейского счета. Евангелие от Марка, глава 15, стих 46, описывает погребение Иисуса в гробнице, врезанной в скалу. Эта деталь о строительстве гробницы часто игнорируется, но имеет глубокий смысл. В Древнем Иерусалиме было обычным явлением, чтобы могилы были скульптментовать непосредственно на скале. Тем не менее, специфическая природа этих могил, сознательно раскопанных вручную и сформированной, точно соответствует описанию, найденному в Евангелии. Руководитель могилы, обнаруженная под садом, указывает на высокий статус человека для тех, кто предназначен. И это еще одно доказательство того, что эти могилы были проецированы точно так же, как описывает Библия. Четвертое подтверждение, еще одно впечатляющее подтверждение, заключается в немедленном доступе к саду. Евангелия говорят нам, что Иисус был быстро похоронен из-за близости субботы. В Евангелии от Матфея, главы 27, стихи от 57 до 60, и в Евангелии от Марка, 15 главах, стихи 42 до 47, мы видим эту срочность. Расположение сада за пределами городских стен было бы идеальным местом для быстрого захоронения в чрезвычайной ситуации. Место, которое было близко и доступно, имело бы большое значение. Этот сад с его хорошо организованными цветочными ложами и его близостью к городу идеально подходит с неотложной природой погребения Иисуса. Это было легко доступное место в отчаянные моменты до субботы, когда время истекало. Пятое подтверждение. Наличие оливковых деревьев и виноградных лоз в саду представляет собой прямое отражение изображения, упомянутого в Евангелии от Иоанна. В Евангелии от Иоанна, глава 19, 41 стих, сад просто описывается как место, где Иисус был распят. Однако образ сада вызывает глубокий духовный резонанс. Олос, виноградные лозы и другие растения, найденные в этом саду, находятся в гармонии с типами растительности, упомянутых по всей Библии, включая оливковое дерево, которое имеет особое духовное значение. Ветвь оливейры часто рассматривается как символ мира и примирения, метафора, подходящая для воскресения, обновления жизни и надежды, которая последовала за смертью Иисуса. Садовая растительность – это не только ботаническое любопытство, но и богатая связь с духовными темами, покрываемыми в Новом Завете. Шестое подтверждение. Преднамеренное захоронение сада императора Адриана во II веке предлагает уникальное и неожиданное подтверждение важности этого места. Адриана за 135 нашей эры пытался стереть все следы христианства, построив римский храм на месте распятия и погребения Иисуса. По иронии судьбы, его попытка устранить христианскую память в конечном итоге сохранила то же место,
которое он пытался стереть. Обломки и конструкция, оставленные Адриано, по существу запечатали сад и могилы под землей, защищая их от веков износа и разрушения. Этот акт подавления римлянами в конечном итоге сохранил священное место нетронутым. Тот факт, что это место было почитаемым ранними христианами настолько, что Адриано чувствовал себя вынужденным прикрыть его, служит подтверждением, что это было не просто местом захоронения, но и огромным религиозным и историческим значением. Часть 5. Это откровение гораздо важнее, чем многие представляют. Хотя на первый взгляд это может показаться впечатляющим историческим открытием, оно выходит за рамки любопытства к археологам или увлекательной пьесы древней истории. Фактически это представляет собой мощное подтверждение точности священных писаний. В течение многих лет библейские критики заявляли, что она была полна преувеличенных мифов, метафор и повествований, которые нельзя рассматривать как буквальную историю. Однако это открытие ставит эти аргументы в уязвимое положение. Сад настоящий, гробницы настоящие. Само место распятия и захоронения Иисуса – это не просто абстрактная идея или символическая история, но глубоко вставлена в историю, в истинном месте, с настоящими гробницами и растениями. Те, кто давно утверждал, что Библия – это всего лишь аллегорические повествования или коллекция мифов, которые теперь должны столкнуться с конкретными доказательствами. Места, описанные в священных писаниях, такие как сад, где был похоронен Иисус, гробница Иосифа Ариматы и точное место распятия, были определены таким образом, чтобы не оставить сомнения, бросая вызов тем, кто ставит под сомнение доверие к евангелическим щитам. Это открытие представляет собой прямую проблему. Это заставляет нас противостоять реальности, что Библия – это не просто коллекция моральных уроков или духовных символов. Это исторический документ, глубоко укорененный в аутентичных местах, реальных событиях и реальных людях. То, что когда-то было историей, рассказанной верой, теперь подтверждается в самой почве, в проверенных местах. Кроме того, это открытие является еще большей актуальностью, чтобы раскрыть историю, которая была спрятана в течение почти 2000 лет. По иронии судьбы, усилия Адриано стирать христианскую память, в конечном итоге сохранив место для будущих поколений. Его конструкция, которая была направлена на разрушение центра христианства в Иерусалиме, фактически защитила его для будущих расследований. Церковь Святого Госпожа сегодня является символом по самой местности, где Иисус был распят и похоронен. Это место, где вера и история переплетаются. Открытие под церковью Святого Госпожа представляет собой редкий и поразительный момент, когда сходятся археология, история и вера, указывая на то же направление. Это предлагает неоспоримое доказательство того, что события, рассказанные в Библии, особенно события, связанные с распятием и погребением Иисуса, не являются просто духовными аллегориями или мифами. Они глубоко основаны на реальной и осязаемой истории. В мире, где достоверность веры часто подвергается сомнению, это открытие служит напоминанием о том, что христианство – это не просто система убеждений или традиций, но твердо коренится в исторической реальности жизни, смерти и воскресения Иисуса. Места, упомянутые в Писании, являются не просто отдаленными легендами. Они настоящие и ждут, чтобы их обнаружили. Размышляя об этом впечатляющем откровении, мы помним силу веры и истории. В то время, когда скептицизм часто преобладает, это открытие является приглашением запомнить истину. Истина, которая сопротивлялась испытанию времени и теперь с помощью современной археологии подтверждается так, как никто не мог бы ожидать. Если это открытие затронуло вас так же, как вы прикоснулись к нам, обязательно наслаждайтесь, подписаться и поделиться этим видео. Давайте продолжим распространять эту глубокую связь между верой и историей с миром.